Здравствуйте. Храп у среднестатистического человека причина с точки зрения, какова причина с точки зрения эзотерики? Разные могут быть варианты. Например, в прошлой жизни не вы, я обращаюсь к среднестатистическому человеку, не лично к вам, вы были на войне, и попала пуля, разрушены системы. В этой жизни родитесь, и будут нарушения физиологии, из-за чего воздух не сможет свободно циркулировать, и организм не сможет получать питание воздухом, как теперь говорят, в том ключе, в котором хотелось бы, чтобы он его получал, тому, кто вас создал. И будет храп. Или в этой жизни у человека настолько грязные системы, засоренные, если ему с детства пихают мясо с хлебом и с картошечкой, все, ребят, даже не удивляйтесь, если есть храп. То есть это несовместимые продукты для человеческого организма. И если системы засоренные, если в носоглотке вот здесь или вот здесь скоплена жидкость, если из носа постоянно течет, или организм каким-то другим способом очищается, то есть вот здесь все забито, а там, допустим, очистка идет, а здесь из носа не течет, и вам может казаться, что все в порядке. Нет, не все в порядке. То есть храп – это хороший повод для того, чтобы начать разбираться, что на самом деле происходит. Вот вторую причину называю – засоренность организма. Третья причина – это генетическая. Например, ваши предки в прошлой жизни отрезали своим противникам носы. Такие у них были манеры. Я подчеркиваю еще раз, что я говорю не лично о вас, а о среднестатистическом человеке. И в этой жизни или там в прошлых у ваших предках будут, соответственно, удалены на тонком плане вот предметы, которые являются носом, то есть энергетические конструкции, которые являются носом, для того, чтобы вы получили свою карму. Потому что если вы вырывали эти предметы у врагов своих, то, соответственно, вы будете жить без этих предметов теперь до тех пор, пока ваши враги не восстановятся полностью из воплощения в воплощение. На это требуется тысячи, сотни тысяч лет, пока они не восстановят свои носовые перегородочки, и пока они не скажут, что никаких претензий к вам не имеют. Надеюсь, вы понимаете, что это будет очень сложно осуществить. Ну, в смысле, вы кого-то обижали, оскорбляли, унижали, рвали на части. И тут вы такие в следующей жизни: «О, прости меня, я выколол тебе глаза или сжег тебя на костре, там, как ведьмака или ведьму. Или я был чиновником и украл у тебя кучу денег. Прости меня в этой жизни, я больше не буду». Нет, дорогие мои. В прошлой жизни вы лишали человека возможности развиваться в естественном ключе. Теперь в этой жизни, в следующей и в последующих вы будете приобретать опыт такой же, который создали другим. Поэтому все не так просто, вроде бы с элементарным храпом. Нужно разбираться непосредственно, что именно в вашем случае происходит. Или вы можете спать в неудобной позе или спали в неудобной позе, например, все детство, потому что родители не следили, чтобы позы ваши были разнообразными. И у вас сдвинулась энергосистема, и она давит на носовые перегородки, на язык давит. Язык слабый может быть в связи с этим и в связи с другими причинами. Например, то есть давит на носовые перегородки и тоже причина храпа. А язык почему может быть слабый? Ну, например, вы любите молчать с детства. Сидите и молчите. Язык редко свой используете для того, чтобы модифицировать энергию в слова. И почему он должен быть у вас сильный, мощный, с мышцами, способными держать его в течение ночи в определенном положении, чтобы не было храпа? Ни почему. Как вы заботились о своем языке, так он вас и будет облагораживать всю последующую жизнь. Что изменит человека, чтобы он перестал храпеть? Ну вот все, что я перечислила. Чтобы не заниматься тотальной зачисткой, я бы занялась тотальной зачисткой, разобралась бы во всех этих вопросах. Можно конкретно узнать, что именно в вашем случае вы делаете неправильно. Для этого у нас созданы частные консультации,
Давайте покажу экран, посмотрим, как их найти. Заходим в интернет, набираем сайт «Разумное человечество». У меня уже набрано, но я набираю для тех, кто не знает, как нас искать. Я прошу прощения, если вы знаете, как искать, и хорошо разбираетесь в интернете. Просто нас смотрят еще и бабушки, и люди, и дедушки, ваши, может быть, в том числе. Поэтому вот для них показываю. Заходите на наш сайт, вверху есть меню, идете в раздел «Услуги». Здесь есть раздел, вот здесь квадратики красивые, здесь раздел есть «Консультации». Красивые квадратики, можете выбрать ту услугу, которая вам непосредственно нужна. Читаете весь текст, внимательно. Самое важное, следуйте именно последовательности, которая вот здесь описана. Например, если вы просто пришлете мне 1000 рублей и не за расчет работ, и не прислали список вопросов, я не верну вам 1000 рублей и не стану рассматривать вашу заявку до того момента, пока вы не пришлете мне список вопросов, на которые вы хотите получить ответ на консультации. То есть следуйте, пожалуйста, правилам, это важно. Потому что я делаю расчет работ, то есть сколько будет стоить консультация на основе тех вопросов, которые вы присылаете. Если это один вопрос, который 5 минут времени займет у нас, это будет одна цена. Если это один вопрос, на который надо отвечать 15 часов, другая цена. Ну, вы меня поняли. И здесь самое важное, мы не консультируем людей крещенных, потому что мы считаем неэтичным, если вы крещены, например, в христианской традиции, искать помощи у людей, которые не являются последователями этой традиции. Это неэтично. Обращайтесь, если вы крещены, за услугой избавления от храпа в приход церковный, за которым вы закреплены, потому что это непосредственная работа помогать вам в этих ситуациях, причем гарантированно помогать тех людей, которые ведут вас по жизни. Если вы хотите получить консультацию именно в разумном человечестве, пройдите обряд раскрещивания. Здесь есть кнопочка. Вот. Нераскрещенных не консультируем. Почему, можно узнать и в видео. Если вы хотите, добро пожаловать на раскрещивание. Вот на это слово нажимаете и попадаете на описание проекта. Читайте и действуйте по схеме. Пожалуйста, всегда, ребята, действуйте по схеме. Вы сэкономите время себе и мне.